Всем привет! Начинаем новый влог с необычной локации. Мы приехали в лес в Дубае. Да. Существует тут, оказывается, лес. Он, естественно, не натуральный, а специально построенный, специально насаженный. Мы приехали посмотреть это место. Здесь еще есть, естественно, рестораны и кафе. Но я просто первый раз вообще такое услышала. Все это мне показывает, конечно же, Кирилл, потому что он раньше работал в недвижке, и он знает классные, крутые жилые комплексы. И это, собственно, один из них, один из люксовых жилых комплексов. Лесной комплекс. И мы приехали посмотреть, погулять здесь. Мы сразу решили затестить местную кафешку, называется The Farm. И, конечно же, уже просто ритуал ежедневный — это матча. На самом деле, вот так вот сидишь, вообще не кажется, что это все искусственно посаженное, искусственно сделанное. То есть очень-очень все реалистично. То есть даже не скажешь, что находишься в Дубае. Здесь вот прям показывается, как они среди пустыни начали строить лес. Я не представляю, сколько это денег и сил, чтобы вот так вот из песка построить вот это. Начиналось все вот так. Мое главное расстройство заключается в том, что нас не пустили в ЖК, потому что он закрытый, вход только по пропускам. Если мы хотим просто прогуляться, то нас не пускают. А ресторан никак не связан с комьюнити жилым. Собственно, мы на что надеялись, что мы придем в ресторан, и после этого пойдем погулять. Но, как оказалось, нет, только через sales офис. Типа, если мы там будем покупать квартиру, но мы не собираемся. Короче, моя попытка показать какое-то очень крутое, необычное место, мне кажется, сейчас проваливается. Не знаю, в последние дни мне как-то все идет не по плану. В плане съемок я для своего второго канала хочу снять много разных мест, но мне ничего не получается, потому что везде нужно разрешение на съемку. Его очень сложно получить. Я просто уже, не знаю, я очень сильно расстраиваюсь каждый раз, когда мы так вот приезжаем на локацию, у нас ничего не получается, нас не пускают. Это просто очень сильно бесит, если честно, что везде нужно разрешение, вход по пропускам, никакого леса, походу. Все-таки было одно место, куда нас пустили без пропуска. Как я поняла, что туда можно заходить всем. Называется Аль-Барари Playground. То есть там можно просто прогуляться вдоль вот этой речки. И все равно это на самом деле самое зеленое место в Дубае. То есть больше таких зеленых комьюнити, прям с парками, в Дубае нету. Поэтому все равно было интересно погулять там. И было очень красиво. И везде поют птички. Мы сегодня идем на концерт Мумитроля. Бесплатно. Я вообще не понимаю, как так получается, но я живу в Дубае и пропускаю концерты всех русских звезд, которые тут происходят. И вот этот хотя бы, я надеюсь, мы не пропустим. И идем на бесплатный концерт. Открывается какая-то кальянная русская. Кальянная нам не интересна. А на Мумитроля послушать, в принципе, интересно. Поэтому вот так вот мы проводим пятницу вечер на Дубай-Марина. И долго шли к этому. И отличие вещают прямо с корабля. В том, что это не просто бизнес, но мы развиваем комьюнити. И когда... Мне кажется, здесь никогда не было такой тусовки. Они, получается, вон там на корабле поют. Похоже, счастлив я и не слегка, чтобы в таком хорошем настроении.
прямо рядом с местом есть русское место, называется Roll and Boil. И, короче, тут пельмени, борщи и всякое такое. У нас сегодня чисто русский вечер. Возьмем пельмеши, мумитроль. Просто как будто не в Дубае. Я заказала себе черные креветки черные пельмени с креветками. Вообще, я уже как-то в своих влогах показывала это место, кафе, которое находится посредине пустыни, но еще раз решила его показать, потому что это очень атмосферно. Мы решили просто провести там вечер выходного дня, субботы, но мы не ожидали, что будет так много народу, поэтому главный совет, если вы собираетесь в это кафе в Дубае, ехать, кстати, где-то 45 минут, то приезжайте туда часам к 4, прям к открытию, чтобы найти место, где сесть, потому что потом на закате вы вообще не сядете. Посмотрите, какая красота, пока никого нет. Вот этот стеклянный куб, около которого все фоткаются. Ну, не стеклянный, а зеркальный. И вот такая вот красота. Столики прямо среди пустыни. Сезона это типа дубайский шоколад. Вот теперь вот везде такие десерты делают с фисташкой. И вот эта штука, которая внутри в дубайском шоколаде. Сейчас это, походу, очень модно в этом сезоне. На самом деле, очень хорошо, что мы приехали, пока никого не было, потому что, смотрите, сейчас заняты просто все столы. Это место стало очень популярным, несмотря на то, что сейчас ноябрь, еще не прям пик сезона. Но мы успели... Я успела поснимать то, что хотела поснимать, пока не было народа. Сейчас уже каждый столик занят. Сейчас будет закат, самое красивое время, и будут зажигаться костры. Просто посмотрите, уже в это место очереди стоят, потому что все столики уже заняты. Чисто теперь не пофоткаться на дюнах вообще никак. Посмотрите, сколько там людей. Моему удивлению просто нет предела. Посмотрите, какие очереди. И мы чисто приехали сюда первые.
что, всем привет! На дворе у нас 16 ноября. Конечно, с такой погодой, с вечным летом вообще не понимаешь, как течет время. То есть мне абсолютно не верится, что где-то уже снег и вообще скоро зима. Но сегодня я иду на обучение. Я вообще человек, который не особо любит ходить на мероприятия, где много людей. Я в последнее время стала каким-то очень экстравертом. Но в этот раз я решила пойти. Иду на обучение по бизнесу и маркетингу. Интересно, что там будет. Это мероприятие, двухдневное обучение, идет 2 полных дня. Туда съезжаются различные владельцы крупных компаний и будут, в общем, они будут спикерами главными разговаривать на разные темы. Возможно, с кем-то познакомлюсь, возможно, просто интересно будет послушать, как они управляют своими компаниями и так далее. Мне будет, в принципе, полезно и для своей школы финского языка Коко Suomi, и для, может быть, YouTube-каналов. Заодно покажу вам вообще, как там все выглядит, потому что мне интересно. Находится на World Trade Center. И я сейчас не знаю, как мне туда попасть. Так, вот он. Вот оно, мое мероприятие, куда я иду. Гладиатор Саммит. You hold the key to endless possibilities. Значит, всем дают вот такие вот, конечно же, сумочки со всякими вещами. Какой-то блокнот. Рекламы всякие. У меня вот Golden Ticket. Не знаю, зачем мне эта штука нужна. Кепка. Почему-то. И вода вроде. It was just for me. That's all it was. I said, pin it on my Instagram. And then when I clicked on the hashtag one day, Так, ну, что я могу сказать? Ивент, в принципе, был полезный, но я просто убедилась в очередной раз, что нетворкать — это не мое. Я не люблю большие скопления людей. Вообще в последнее время стала реально каким-то интровертом. То есть я особо ни с кем не познакомилась. Просто, возможно, потому что у меня сейчас такой моральный упадок. Я удалила Инстаграм, для тех, кто не знает. Больше не буду вести Инстаграм на русском, потому что не вижу в этом смысла. И, в общем, из-за того, что создала новый аккаунт, из-за того, что у меня, наверное, такой моральный упадок, у меня нету сил и энергии делиться своей энергией с людьми. Вот. Но было все равно полезно послушать истории различных предпринимателей. Вот. Были даже вдохновляющие какие-то истории, которые, возможно, сейчас мне реально нужно было это услышать, чтобы не сдаваться и продолжать делать то, что я делаю, снимать, и потом из этого что-нибудь да получится. Потому что, конечно, грустно, когда ты очень стараешься, и ничего не получается. Я сегодня иду на концерт Меладзе с подружкой. Это была моя просто несбывшаяся мечта в Финляндии, пока я жила, потому что я пропустила концерт Меладзе там. И вот сейчас, я надеюсь, я его не пропущу. По крайней мере, он через час. И я видела столько видео в ТикТоке, вообще везде, когда у Меладзе концерты по разным городам, там, типа, когда он выступал в Барселоне или еще где-то, то все русские женщины просто сходят с ума, охранники стоят в шоке, а все поют его песни. В общем, посмотрим, что будет сегодня. Мне кажется, что будет классно. Я очень давно хотела сходить на его концерт. Так что, надеюсь, я вам что-то подсниму. Все при параде, а мы как бомжи. Как обычно. Ну, нормально так народу. Слушай, уже много. Я когда подходила, собирается. было 20 человек. Да. На удивление, просто посмотрите, как мало народу. Мы думали, мы тут сейчас не пройдем, тут будет толпы русских женщин, но мы будем прямо у сцены. Близко. Блин, а кто сидит? Это вообще же неинтересно. Реально. А кто сидит? Там же вообще, ну, как-то скучно сидеть. Валера! Валера, Валера, выходи.
полный зал. Просто. Все, свет гаснет! Что еще сказать, не знаю. Не будем затягивать вступительную речь. Я хочу огромное спасибо сказать всем вам за то, что сегодня мы собрались здесь, в этом прекрасном зале. Ну и больше говорить ничего не буду, потому что надо исполнять следующую песню, которая, надеюсь, поможет нам как можно скорее стать одним целым, привыкнуть друг к другу и немного разогреться. Sky
когда закончатся полеты первых ласточек. ты уставая. Видишь из окна завались ярких лампочек. Я напишу тебе. Мы можем быть только на расстоянии, и в нас я не болен не стану. Хочешь лететь, лети. Но я тысячу раз обрывал провода. Сам себя кричал, ухожу навсегда. Первая карта живого утра. Салют, вера. Но я буду с тобой или буду один. Дальше не сбежать, ближе не подойти. Ну давай, Киан. На 3 реки. Мы просто в шоке. Какой крутой концерт. Это просто, я не знаю, это такая вообще энергия. Посмотрите, сколько народу выходит. Это было просто вау. Я думаю, тут слов больше не надо. Наших видео достаточно. А где... Ну что, на этом влог заканчивается. Всем спасибо. Всем пока. Я в шоке. Все русские в Дубае сегодня просто. Просто топ, реально. Красиво. Ты вошла в мою грешную жизнь. Красиво. Ты ушла